Всем привет! Начинаем наш розыгрыш к дню Шевченко. Чуть-чуть опоздали, не на 8 часов, но на 8.38. Но ну, ничего, я думаю, это только будет плюс, потому что те, кто еще не подписались, они могли подписаться, у них было дополнительное время. Конкурс состоял в том, чтобы сделать репост и вступить в группу к нам на вычерпну и поделиться записью сделать репост записи. Можно было сделать репост в группе Facebook и в группе ВКонтакте. Будем выбирать из общего числа поделившихся. Вот у нас 135 ВКонтакте, ВКонтакте и с 40 поделившихся в Фейсбуке. То есть общее количество участников у нас сейчас 175 человек. Исчисление будем начинать от контакта, так здесь больше количество. То есть мы будем начинать, если там, например, 10 число, оно будет начинаться с 10 с контакта. Итак, приступим к розыгрышу с помощью сайта random.org. Вот, заходим сюда, вводим общее количество участников, это у нас 175. И выбираем нот нашего первого победителя. Первое число 71. Значит, мы будем выбирать из группы ВКонтакте, потому что здесь 135, значит, 71 все равно входит в их списки. Э -э -э, переходим к списку. Итак, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44.

Так, проверяем, выполнил э, 71. Э, проверяем, выполнил ли э, все условия конкурса. Смотрим, э, есть в группе ВЧАРП, ну вот сделал репост. Смотрим, есть ли... Э, есть, есть. Поздравляем Максима Яцика, он выигрывает футболочку. Э, выбираем следующего участника нашего. Выиграем. Тур -ру. -ту -ту, 20 Ну, опять же, из тех, кто поделился в группе ВКонтакте. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Так, Вова Тележинский. Смотрим, выполнили ли, ус, ли условия розыгрыша. Э, так, смотрим Черкасы. Так, Вова есть, есть Вова на страничке. Хорошо. И подписан ли Вова? Вова подписан. Так, Вова, это реальный аккаунт? Да, есть Вова. Ну, поздравляем Вову. Будешь носить футболку Шевченко. Так, у нас есть два победителя. Вова Тележинский, Максим Яц... Яцек. Ну, есть нюанс. Есть нюанс. Мы выигрывали, мы точнее, мы разыгрывали две футболки, одну женскую, одну мужскую. Я думаю, так как Максим Яцек одруженный, и Вова женский, который не одруженный, и вообще, да, я думаю, все-таки Максиму Яцек будет иметь футболочку женскую, подарит жене. А, ну, или женскую мы уже подарим мужскую, потому что, я думаю, все будут в этом, всех это устроит. Ладно, спасибо вам за то, что приняли участие в нашем розыгрыше. Обязательно оставайтесь подписанными на нашу группу. Мы будем еще разыгрывать много-много интересных призов. Ну и всем спасибо. Пока.